Мой ноутбук делает тыр-тыр-тыр-тыр. Я все прочистил сжатым воздухом, заменил термопасту, поменял все винты, но ничего не улучшилось. Значит, пришло время менять вентилятор. Заказал новый на Озоне, снова разбираю ноут. Отсоединяю шлейф батареи голыми руками, чтобы не искрил, как в прошлый раз. Вынимаю старый вентилятор, он свой отпахал, ставлю новый. Заклеиваю соединение с радиатором каптоновой лентой. Обратно вкручиваю новые винты. Теперь ноут делает только ш. Замечательно.